Московская осетинская община должна стать центром притяжения всех наших земляков, вне зависимости от того, где они живут, подчеркнул президент Анатолий Бибилов во время встречи с представителями организации в Москве. Вопросы культуры, молодежи, духовной сферы и планы на будущее стали центральными темами обсуждения. Глава государства подчеркнул приоритетность вопросов культуры и духовного развития, и этим направлениям руководство и активисты общества должны уделить максимум внимания. Самое главное, я считаю, задача именно московской общины – это не только объединение тех осетин, которые живут в Москве. Москва – это всегда был центр притяжения. Не только внутри Москвы осетин, но и тех осетин, которые вне Москвы, в других регионах. И я думаю, что эта община, она должна быть центром притяжения всех других общин, которые есть в других регионах Российской Федерации, независимо, это будет Калининград, там, Владивосток или поближе. Там. Председатель Московской осетинской общины Алан Абаев отметил, что работа в этом направлении ведется, и есть большие планы создать крупную национальную культурную автономию. Также он рассказал о тесном взаимодействии с властями Москвы и намерении возродить фестиваль национальной культуры «Фарн», который успешно был проведен в Москве в 2014 году. Кроме этого, еще масса мероприятий общегородских, куда мы должны входить. То есть мы полностью лояльны к власти сегодняшней Москвы. Кроме этого, хочу вам сказать от лица Совета, что мы полностью поддерживаем руководство нашей и республики, и нашего государства в вашей работе. Анатолий Ильич, всегда мы будем рядом, потому что это созидание. Настоятель храма Рождества Пресвятой Богородицы на Кулишках отец Вячеслав Джейранов рассказал о социальной миссии прихода. При поддержке храма ежедневно 15 нуждающихся человек получают горячий обед, людям оказывают материальную поддержку. Встреча прошла в дружественной, непринужденной атмосфере. Анатолий Бибилов познакомился с каждым участником собрания лично, выслушал слова поддержки, благодарности и планы на будущее. Я всем благодарен, что нашли все-таки время и пришли, чтобы мы с вами встретились. И хочу заверить вас, что всегда рядом с каждым по отдельности из вас и в общем с вами, со всей диаспорой. Роза Тедеева, Зарина Татаева. Информационный выпуск сегодня.